Мо мои, идеи, почему я ушел оттуда. То есть мое мнение было. Хорошо, еще. Ваши обязанности нам по порядку. Мои, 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 мои обязанности, которые я выполнял. Да, это скорее всего, что я делал. Точно, это будет делать. Еще. Какие-то сягнания какие были. Какие-то сягнания были. Какие мои достижения были. Хорошо. Результат. Почему привлекает наша вакансия? Почему привлекает моя вакансия? Супер. Назовите я... цель должности, на которую вы претендуете. Что? Назовите цель должности, на которую вы претендуете. Вот. Это опять идея, согласна? Назвать цель должности. вот очень важный момент. Обратите внимание, что мы здесь там с десяточкой чуть меньше вопросов накидали. И почти все они были из категории быть-делать. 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 И вот если вы оцениваете кандидата из категории быть-делать, кем он был, что он думал, что он делал, когда человек уйдет, если я ушел сейчас, у вас задал такой вопрос. А действительно ли я буду вам полезен? А так ли это? Вот вспомните вот, все свои собеседования, которые вы проводили <coughs> в таком формате. И уверяю в результате всегда оставался вопрос. И знаете, какой ответ обычно после этого звучит? Ну, испытательный срок покажет. Возьмем время, – покажет». То, чему мы обучаем, то, что мы говорим, что стоит смотреть в результат. И проводя интервью, проводя интервью вообще, вам стоит акцентировать внимание на результате, на достижениях человека, это был его в прошлом. Это ключевая идея. О том, как это правильно делать, мы этому обучаем, но даже без обучения мы сейчас обратите на это внимание. Потому что продуктивность человека, это способность его давать результат. Вы согласны, что если я пришел к вам устраиваться на должность бегая, на должность пекаря, да, то, было вот, бы ну, неплохо знать, каким бегаем я был на предыдущем месте работы. А что для этого, кстати, нужно? чтобы это увидеть. Но вот если пекать, то Я думаю, что нужно дать мне кухню, инструменты и материалы, да? Поставить задачу и там на два часа, и в течение двух часа после этого посмотреть на готовую выпукле, которая я вас пеку. Согласны? И вот если вам нужно был бы пекать, то вот это это интервью было бы лучшее интервью, которое вы могли бы провести. Олега работает за вашими технологиями, которые вы разработали в другой компании, он работал за другими технологиями. Так. Он ну, приходит в компанию, где есть другие технологии. Мы Хорошо. Соблюдали. Ну, давайте, давайте, а давайте. В были, Точно. Мало, мало я хотел бы сейчас просто, чтобы вы обратили внимание, что согласитесь с тем, что если я был пекарем в предыдущей компании и неплохо там пек булки хлеба, то большая вероятность того, что придя к вам в компанию, я получу вашу технологию и буду тоже их неплохо отличить. А если технология ну, сама либо Если она у вас есть. Но это проблема не пекаря, а технология. Ну, вот. Я хочу просто обратить внимание. Вот сейчас, сейчас много может быть мнений но, к сожалению, мало времени. Ключевой, ключевой момент. Во время оценки кандидатов стоит всегда смотреть в результат стоит смотреть. Потому что если вы видите мой результат, если я ваш повар, вы нанимаете меня как повара, и я вам готовлю вкусный обед, вкусный борщ, то вот что вам еще по мне нужно знать как о Это важно. Но, к сожалению, кстати, есть такие должности, типа главного да. бухгалтера, финансового. А вот сейчас результаты ваши гарно зубы, и мы можем что я правда, но губы вы знаете, если вы пробуете, вам нравится мой борщ, да. то я не знаю, не знаю, вот почему у меня будет возможность сделать вам невкусно потом. Может, ну, на самом деле, это притянутый вопрос, согласитесь. То есть, если я вкусно готовлю, хорошо готовлю, умею это делать, я вам это преподнес показал свой результат, то какая цель меня потом об невкусно готовить? Вредить? А вы меня для себя нанимаете. Вот сейчас вопрос такой, что вот вы, вы меня нанимаете для себя, и я для вас готов. Вы смотрите на результат. Но идея такая, что если вот Если... Это не совсем про Это вы знаете, это, это на самом деле для тех, кто занимается нами. Если вы, а какая, кстати, давайте назад ставим. Какой продукт и результат деятельности айчара? Вопрос вам? Вот вы айчары в основном. Какой продукт деятельности HR? Ответите. Эффективная работа персонала. Еще? Эффективная работа персонала. Работа, работа персонала. <связь> ну да, вот и вот. Результат компании. В отличие, в нет, Вовремя нет, заполненная вакансия квалифицированным персоналом. Персонал, Но мне, мне ближе цель, которую вот называла женщина Ирина Она сказала, что это быстро заполненная вакансия продуктивным сотрудником, который, который будет потом приносить результат. Это вот это по-настоящему? Как это понять? Как это понять? только лишь тем, что человек приготовит больше. Вот данный... Это и есть результат, если вам где-то нужно. Я хочу просто, чтобы вы поняли, что результат, результат... если кто-то тебе, а повар. Это результат данного конкретного. конкретном Факт, что он будет приносить на... на длительный период времени. Абсолютно не факт. Я не понимаю тогда, откуда вы берете эту идею, но вот смотрите, вам нужен повар, вам нужен повар, вам приходит устраиваться на работу повар, вы его просите приготовить блюдо, приготовить блюдо, и он вам... Вы выедите его больше. И почему у вас будут сомнения, что он будет плохо готовить потом? Потому что он может потом запить или не Вот это правильная вопрос. так, вот, вот на сейчас, на сейчас. Спасибо Вот теперь я понял, что вы Я Хочу вернуться вот к этой картинке. Что следующее, что нам нужно знать, это, конечно, личностные качества человека. И это обязательно мы И всем это мы видим на момент, как и проверки на качестве человека. Вот. Но я вам скажу так, что повар, который умеет хорошо готовить, умеет хорошо готовить, вы его берете, но если даже он потом запьет, но вы найдете, вы уже берете продуктивного повара. Вопрос, вам надо бы потом работать с его пьянством. Но идея в том, что вы, вы наймете продуктивного повара, который, который уже дает результат. Время заканчивается, к сожалению, у вас очень мало времени. Я здесь, подходите, расскажу. У вас в раздатке есть э, вот такая картиночка. Вот такая картиночка. Это семинарий, который, который будет 27 апреля. Вот. Он будет касаться именно того, как правильно проводить интервью, для того, чтобы в момент интервью вы являлись один день. Можете прийти, проверить посмотреть. Пожалуйста, вопрос. Подходите. Я здесь, с удовольствием пообщаюсь. Спасибо. У меня будет вам просьба. Вас У меня будет вам просьба. Вам остались опроснички? Вот простые такие вот опроснички. Заполните их, пожалуйста. И сдайте мне. А вот в я вам подарю такую книжечку. Очень интересная книжечка про продуктивное продуктивность. Вам будет полезно. Thank you.